Тащи его, парень, и все будет хорошо. Может клюнуть сон большой, или децельный гарась. Заклевались, суки повы, вот и леска порвалась. Сено, ведь корову прокормить зимой целая проблема. Хорошо в деревне, если ты и фермер, и новатор. Ты пашешь на земле своей, как робот-терминатор. А в колхозе в сентябре поспеет рожь и пшеница. Трудно вечером бухнет, труднее утром похмелиться. Надо срок убрать все это, комбайнер, глотая пыль. Пашет сутками, его потом шатает, как ковыль. Ну а дома плачут дети, позабыв про все на свете. Они жрать хотят всегда, ведь на то они и дети, и жена. Теплушки и в резиновых калошах намоталась за весь день. Она заебалась тоже очень трудно, а тут еще и свой огород. Короче, хорошо в деревне.